Все ямы перекопали, блядь. Вообще заебали нахуй. Чуть осень, сразу все копает. Зачем? Чё? Почему? Иной раз снег падает вообще. Я не понимаю, зачем какие-то трубы выкапывают. Эти еще мусорки расставили непонятно где. Идти до них дохерища, и они стоят прям посередине двора. Чего толку вообще? Эти еще люди с собаками. Как вообще? Где говно это ебаное, блядь? Убирайте за собой говно. Я слышал, в Европе, кстати, люди за собаками убирают. У нас как-то не особо.